Шалом, дорогие друзья, хочу поделиться с вами свидетельством Божьей славы, то, что Бог сделал лично в моей жизни, в моей семье. Моя жена была беременна, и уже было несколько месяцев, и тут врачи ставят диагноз, в общем, какая-то инфекция, которой нужно делать аборт, иначе ребенок родится с какими-то отклонениями серьезными. И я приехал домой, читал Слово Божье, молился, ну, как я это обычно делаю. И я читал тогда книгу Исход, 23 главу, где написано «Служите Господу Богу вашему, я благословлю хлеб, вашу воду и отвращу от вас болезни, и не будет преждевременно рождающих и бесплодных в доме твоем». И это слово, оно настолько сильно меня коснулось, что я просто не мог дождаться следующего дня, чтобы поехать к ней в больницу и помолиться вместе по этому слову. На следующий день я приехал к ней, мы с ней вместе помолились, и я уехал домой, это была пятница. В понедельник врачи снова взяли у нее анализы и ничего не находили никаких тех диагнозов, которые были раньше. Все пришло в норму. На сегодняшний день, Илье 21 год, у него нет ни одной врожденной болезни. Все, слава Богу. Служите Господу Богу вашему, и Он благословит хлеб, вашей воды и отвратит болезни. И не будет преждевременно рождающих и бесслудных в доме вашем. Аминь.